Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог України. І я не раз уже підкреслюю, що не тільки України Влад Рос вітаю влади. Да, дорогі друзі, прогнози збиваються. Силочка під описанням цього відео. Заказуйте мене натальні карти, годові соляри. Королівський градус, где вам гіловому участь день рождения, що весь год у вас був супер а ваш личный год завжди починається в день вашого рождения. А, Владе, як ви і казали, ще раз зауважу на тому, що літо почалося для Харківського та Сумського регіону дійсно спекотно. А, Хотілося б уточнити, як ви вважаєте, чи вдасться все ж таки нашим Збройним силам України відігнати ворогів з позицій, з яких вони обстрілюють Харківщину та Сумщину? Так, да, однозначно, особливо це случилося найближать час. Взагалі орки просто уйдуть із Білгорода, взагалі туди відбігуть? Мы вообще, конечно, будем бить и дальше их там уже, на внутренней территории. У нас очень масса разного западного оружия. Нам уже разрешили значит, уничтожать их всех там и в Белгородской области, и в я не знаю, там в Курской, где угодно. Везде они оттуда будут уже бежать, дорогие друзья. Ну и самое главное, что к нам уже в ближайшее время дадут возможность летать в 16 м которые будут уничтожать все капы, которые будут настроены на, на город Харьков. Ну и Волчанскую мы практически уже зачистили. И скоро изгоним врагов из квартала Волчанская во пускай убегают на свою историческую родину. Поэтому изюль-переломный момент для Харькова. Кто не успел купить квартиры по, по заниженным ценам, сейчас они начнут повышаться в Харькове. Mm -hmm. Ну, это чудово. Влады. а как а вы вважаєте, есть в России... Якась їхня их скажем, разработанная зброя, яку они могут использовать знову против нас, коли мы почнемо обстрілювати їхні позиции? Ну, все, что у них есть из оружия, это, конечно же, мультики Владимира Путина. Да, он всегда нам предоставлял свои мультики. У них куда-то летят цирконы какие-то, там летят у них супер-дупер вооруженные ракеты абсолютно нового свойства, да, там разработки самые там Нептуны, вернее, или как там Посейдоны, вернее, которые у них там взрывают целое море, цунами идет на Америку, в общем, они такие прям крутые, но все это у них только в мультиках, дорогие друзья. Как, как начинается это касаться реальной ситуации, значит, в жизни это предотвратить, у них вот вообще все, все очень плохо и невозможно, но и даже у них этих их супертанки, и то, то есть в конечном итоге никуда не едут и на ровном месте значит, глохнут, даже на Красной площади. Вы можете себе представить танк «Армата», который вот ну, самый классный танк за всю историю всех стран мира, и вот он глохнет на Красной площади. То есть это абсолютный пшик, абсолютно точно ничего они не могут сделать. Они, как и раньше при Советском Союзе, могут делать только одно Значит, снаряды артиллерийские 152 калибра, поэтому э, практически весь порох в мире скупили. Нам даже не хватает теперь купить его, э, значит, чтобы каким-то образом, ну и американцам, и европейцам делать ракеты 155 калибра, вернее, снаряды артиллерийские. Вот это они могут производить по 4 миллиона снарядов в год. Это у них как бы вот так вот это. Все, что они приделали и крепали при Советском Союзе еще до Путина, все они это могут делать. Но какого-то современного экстра чуда, что-то супер классного хай-тека нет. А тем более, что последние у них профессора, последние у них ученые, все засажены в кутузку, все они сейчас отбывают срок наказания. Ну, типа они продали Китаю, значит, все новые секреты Российской Федерации. Но я думаю, их просто посадили по той причине, что они объявили, что кинжали которые летели по Киеву, невозможно отбить, а мы все отбили кинжалы, которые летели по Киеву, по патриотам. Да. Но вот за это они сели, а с другой стороны все раскрали в очередной раз. Ну и, значит, двойник Путина мстит ученым Российской Федерации, которые как бы старались, но не смогли. Ну не смогла я, не смогла. Тобто можна сказати, що оця якась надпотужна новітня зброя, про яку вони так говорять, тільки в голові старого діда, і то не факт, що, як ви кажете, вже далеко і не справжнього. Ну так, ну то воно взагалі начал тікати в останнє час. У двойника Владимира Путіна проблеми з почками, тому що настоящий Путін ніколи не бухав, а этот вообще п'є. соковитую, да, уже а конкретно, окончательно, и он, у него началось с лицом какие-то большие негораздо, и он у него полностью расплывается, он не похож был сейчас в Узбекистане, да, не то, что он сам на себя, а не то, что на старого Путина, но он не похож даже на, на двойника уже Владимира хм. Путина. Влади, а що ж планує ворог на запорізькому напрямку? Чи буде все ж таки там прорив, чи все ж таки це також залякування, яким вони займаються вже досить тривалий період. Ну, Підкріплюючи це, звичайно, якимись ну, такими неприємними, страшними, я б сказала, діями? А, ну самое головне, звісно, для них очень важна прорватися, значить, вийти на Покровск. Це очень важлива точка. а стратегическое, где дальше они могут развивать как бы, свои военные действия. Но после подкрепления из, из значит, от наших союзников, партнеров, тире, можно даже так сказать, к нам прибывает все больше и больше оружия, все будет это окончательно остановлено. И они уже не смогут, конечно, продвигаться в ближайшее время от слова совсем и никак. Поэтому Вся их стратегическая возможность, мощь может вырасти только в том случае, если они объявят всеобщую мобилизацию. Они не хотят терять власть, они не хотят объявлять себя политическими банкротами, они хотят платить деньги контрактникам, но контрактников очень мало. Максимум, сколько они могут привлекать в месяц, это 20-30 тысяч людей. А по данным разведки, мы уничтожаем каждый месяц ровно 24 тысячи тысячи в среднем. А поэтому, чтобы напасть на нас, им нужна всеобщая мобилизация. А это очень непопулярная ситуация. Если они при, придут к ней, это будет только говорить о том, о том, что они уже беспомощны, и они не понимают, как выиграть эту войну, если не привлекут все население Российской Федерации, мужское, да, 17 миллионов человек, которые не могут выехать с территории Российской Федерации в ближайшее время одним ручерком пера может быть заказано их присутствие на Украинском фронте. Поэтому постепенно граница для российских граждан будет закрываться мужского пола. И это может случиться невообразимым скором будущем, когда российская армия опять начнет проигрывать, как это она делала в 2022 году. Переломный момент – это сентябрь-октябрь месяц, а в октябре это вообще фактически у нас начнется Очень мучне контрнаступління. А ось ви сказали на рахунок того, що ворог дійсно не хоче в себе. Вже мобілізація для них ну така має досить серйозні наслідки для Росії. Але як ви вважаєте, тим, що відбувається зараз? Чи дійсно там є така е, у ворога задумка зірвати і нам мобілізацію, і тому зараз робляться от такі вкиди, е, такі от дії в ТЦК. Що це от люди, які роблять такі зірства там з тими, які приходять ставати на облік? Це дійсно як заслані казачки. Що скажете з цього приводу? Ну вони все хочуть нам собрати. сорвать полностью, хотят, чтобы и Зеленского не стало, хотят его убить. Я предупреждал, что для Зеленского самый опасный момент – май и месяц. Нашли даже вот этих людей, которые вокруг него находятся, которые хотели его свергнуть, дорогие друзья, они сейчас отправлены в Кутузку. Дальше сейчас за жизнь Зеленского идет очень большая борьба, чтобы его уничтожить и дальше. А очень важно унич... сделать очередной Майдан Здесь, в Украине, конечно, провести перевыборы они хотят свергнуть Зеленского, единственный человек, который мешает им оккупировать 20% территории по китайскому плану, который был отвергнут Владимиром Зеленским совершенно недавно на саммите, который он находился на Филиппинах, да, он там в Сингапуре недавно был, теперь на Филиппинах, где он сказал, что Китай это враг, я заранее вам говорил, что Китай это враг наш, нельзя с ним договариваться ни о чем. Мои слова подтвердил тебе и президент Владимир Зеленский, что он наконец-таки... Ну, давно надо было сформулировать, что Китай наш враг, а не наш союзник. И поэтому, конечно же, все хотят уничтожить власть Зеленского, все хотят уничтожить значит, парламент наш. Почему двойник Владимира Путина хочет переговариваться не с Зеленским, а с председателем парламента нашей страны? Только по одной причине чтобы уничтожить нашу страну, как это он собирался делать и дальше. Но ничего этого не будет получаться. Мы выходим на, на мирный трек переговоров. И 15-16 июня Меркурий, Венера значит, соединяются с Солнцем. Это начало мира, дорогие друзья. Начало переговоров о мире. И на саммит в Швейцарию приедет более чем 100 стран в мире, хотя там не будет основных. Китая, например, там не будет Соединенных Штатов Америки в лице Байдена, но будут и США, только в лице, скорее всего, Соливана, либо Блинкина, но это тоже как бы не основные фигуры. Но главное, что там будет, например, значит, Индия присутствовать, поэтому это очень важная информация. Поэтому начало мира положено будет в июне месяце, именно в этом месяце реализация, я вижу ее весной. з воду особі набирається май сюдучого рода, май місяць, 05,05, двох тисяч двадцять п'яте, і двадцять Ви мене знову випередили. Знаєте, на рахунок хотіла запитати Саміту миру. А чи взагалі Росія, хоч трошки є якийсь страх перед цією подією, чи для них це просто такі? Збори, де будуть, якби, проговорені якісь речі, всі знову занепокояться, але ніяких особливо дій ніхто не зробить. Ні, це дуже переломний момент. Почему так вот, э, восстала вся Російська Федерація. запретить Зеленского, что он нелегитимный, что он не будет подписывать ни с кем на мирные договоренности, потому что его, он просроченный президентом и так далее. Можно даже, в принципе, согласиться с этим, что, наверное, все-таки Зеленскому надо было как-то повлиять на конституционный суд, который должен был вынести вердикт по закону, что он является стопроцентным президентом Украины, но почему-то в очередной раз эта юридическая формула в кабинете Зеленского не проработана, не отработана. Но нужно было все-таки вынести, значит, значит, в конституционный суд это решение, где конституционный суд подтвердил бы, что Зеленский легитимен. Вот это очень была важная информация. Я знаю, что там не все в конституционном суде одобряют Зеленского, там половина людей, которые его не очень любят, наверное, по этой причине Зеленский не решился на то, чтобы восстановить свою уже окончательную бесповоротную легитимность. Но тем не менее, вот то, что будет вот такая происходить борьба, за то, что вот ни в коем случае нельзя допускать этого саммита, потому что сам сама Москва, сам Кремль знает, что это начало, это коридор, это коридор мирного плана, который приведет Украину значит, к перемирию. Я вам говорю, говорю, дорогие друзья, это супер классная комбинация звезд. Меркурий, Венера, символ перемирия, Меркурий договоренности, Солнцем реализация на самом высшем уровне, да, то есть в конечном итоге мирный план будет положен именно в этой стране, в Швейцарии, в Люцерне, очень красивый город, всем советую, кто не был, да, там, они там будут в горах, там, в Лицерне. очень красиво, такой самый расписной город Швейцарии все таки а этот а такой яркий, там здания друг на друга не похожи, поэтому всем советую, кто не был в Люсерне, туда приехать. Ну и, конечно, всем завершиться в Саудовской Аравии, потому что для меня очень важный знак, что Саудовская Аравия не приедет на этот мирный саммит. Это означает, что именно осенью, где перед выборами Джо Байдена в вот октябре месяца, они проведут свой мирный саммит. И уже будет финализировать этот саммит в Швейцарии уже у себя, значит, в Саудовской Аравии. Поэтому будем надеяться на то, что в конечном итоге начало положено, середина значит, переговоров будет происходить уже в Саудовской Аравии, ну и финальная точка будет поставлена весной следующего года. От стосовно Байдена на початку нашої програми ви сказали, що дійсно дуже багато країн дозволили нам давати відповідь відсіч ворогу їхньою зброєю. А чи дозволить Байден бити по Росії зброєю США? Уже он зроблено однозначно. когда мы слышим, що Шольц на штута соглашается, значить зарані до этого согласилась Америка. і ровно в тих самих параметрах. в чем согласился Шольц. Поэтому, да. Единственное, что идет сейчас ситуация переговоров по Атакамсам, нам запретили пока бить по территории России Атакамсами, ну а Шольц блокирует ситуацию с Тауросами. То есть это взаимо такое оружие, которое самая высшая планка до да, уничтожения Российской Федерации, это со стороны Америки, это Атакамсы. А со стороны Германии это действительно Таурсы, которые могут уничтожить Крымский мост. А, ну, пока нам запрещено именно применять эти два вида вооружения, но по Крыму можно, дорогие друзья. Поэтому я не удивлюсь, если Таурусы немецкие полетят по Крымскому мосту и они уничтожат его в ближайший месяц. в а, ближайший месяц это месяц триумфа, уничтожения всего, чего, что находится в Крыму. На Крымский мост сейчас мы уже уничтожили Крымскую переправу, связанную с тем, что там всякие паромы ходили, там и железнодорожные паромы перевозили всякого рода оружие. А, ну, все это уничтожено. А теперь осталось только уничтожать все, что находится в Крыму. Укра... Крымцы Украина, украинацы Крым. Это однозначно яркое, мощное заявление наших западных партнеров. Поэтому мы можем атаканцами разносить весь Крым, как мы хотим. Слухайте, Влада, ну знаєте, якби не знали, е, що в нас такий тандем, ну можна було просто подумати, що це сплановано. Ну, реально, моє питання наступне було б про Крим. <ріст> <ріст> Ви просто як підводите. Чи готова Росія втратити Крим? Чи готова вона взагалі, от вона бачить це реальністю, чи вважає це нереальним? Ну тільки Крим тільки бувшому Путіну, коли він ще був жив. Да. там всяким патрушевым там и так далее. Короче, ФСБ. Российской Федерации, им сейчас на самом деле управляет Сергей Королёв, никакой там Бортников уже давно-давно ничем не рулит, вообще самая мощь и сила она вокруг Сергея Королева, который тайный правитель Российской Федерации, он хочет стать будущим президентом Российской Федерации, вокруг себя собрал всю НКВДистскую силу, вот всех защищает, расчищает, уничтожает, ну и конечно же все, кроме этой Клоаки, все хотят, чтобы Значит, пожертвовать Крымом ради того, чтобы ехать отдыхать себе где-нибудь на делах в Италии, в Испании, не знаю, там где-нибудь на Мальтах, в Греции, в Кипре, иметь свои местечка в Европе, учиться в Британии, и отправлять своих детей и видеть внешний дальний мир Америки, да, то есть. Поэтому все абсолютно против ФСБ, КГБ, которые гинет, в лету в следующем году. Все захотят отдать Крым, отдать Украине за то, чтобы просто были сняты абсолютно все санкции против Российской Федерации. Забирайте, нам не надо, как крымскую власть вообще. Нам нафиг она не надо вообще этот... Ну, еще эти совпадения, совпадения даже назвали. А цикавые Поэтому... крымчане отреагируют но им будет дано пять лет, чтобы кто останется, а кто выйдет, потому что мы будем не сразу захватим Крым, а будет постепенно как бы такая ситуация геополитической стратегии, что э, не, не будет там до 2040 года, как по этим самым э, стамбульским э, перемирию 2022 года, решать там э, какие-то референдумы производить, а будут пять лет ближайшие, да, максимум. Э, кто захочется оста остаться в Крыму и стать гражданами, Украины, да, то, то, пожалуйста, кто захочет, тот то уедет. Но одно, один факт, что те россияне, которые приехали после 2014 года, они все-таки по добру, по здорову должны убраться в свою Москву в конечном итоге. Ну а кто значит, разделял российские убеждения еще до 2014 года, у них будет возможность в течение ближайших пяти лет а, значит, все-таки выехать из Крыма, продать недвижимость, квартиры. Просто это очень, ну, быстро не делается, чтобы продать все по хорошей цене, там, и так далее, если ты в законных правах, то где-то надо все равно людям дать, там, до, до, пяти лет а, такую ситуацию. Ну, а то, что теперь однозначно Крым будет украинским, Украина будет в пределах э, границ 91 -го года, и не слушайте вы всяких, там, Портниковых, там, Бортниковых, там, Арестовичей, там, Латыниных, Украина будет в своей границе. И если не сразу, если не полностью военным путем это все отобьет, то геополитическим однозначно, бесповоротно. Просто придут другие политики в Российской Федерации, в Москве, и они не захотят иметь этот сталинский режим. Сталинский режим, он же путинский, он рухнет, дорогие друзья, и все равно придет новый Хрущев. Ну, например, мэр Москвы Собянин. Влади, трошки повернемось до України. Останнє питання на сьогодні, мобілізація все-таки жорстка, тому що зараз нові закони, і всі підприємства подадуть, мають подати звітність про чоловіків або жінок військовопридатних, які мають стати на облік. І звичайно ж, так як передбачають експерти. Середній і малий бізнес досить так просяде в Україні. А він ой, як допомагає і армії, і взагалі приближує нас до нашої перемоги. Як ви вважаєте, буде так чи ні? Ну це однозначно. тому ми зараз бачимо, практично гривна починає обрушуватися постійно, от нічого не підвищала. І вдруг тільки началась масова мобілізація після 18 мая, вдруг она начала постійно снижаться. Потому что все меньше и меньше людей теперь работают в чистую, все уходят в тень, возвращается зарплата в конвертах, меньше приходит податков. Да, то есть, ну и самое главное, что мне кажется, что надо, надо избавляться от гипмации, дорогие друзья. Но слушайте, ну человек уже всем надоел, он уничтожает давным-давно средний и малый бизнес. Ну, все, что он делает, там, повышение налогов, там, сейчас на электричество подняли цену. Ну, слушайте, ну, как, ну, кто с... Кто, как, какое предприемство, если ему повысили цену на электричество, будет и дальше, значит, как бы хотя бы выходить не в убыток себе. Поэтому уничтожаются средние и малые бизнесы, и все будут работать в нал, в темную, да. Ну и уже последнее, что это, это, это удивительно, дорогие друзья. Вот, например, я со своей карточки банковской не могу перечислить в месяц больше, чем 2000 долларов, да, Uh, там, 2200, 2 по-моему, на другие карты. Ну, слушайте, ну это полный, извиняюсь, uh -huh. хотел сказать плохим словом. Понимаю. Ну, триндец вообще, просто абсолютнейший триндец, поэтому будет проседать и экономика, и к концу года я вижу, что гривна может обрушиться к 50 гривнам за доллар. Это очень плохой прогноз, но все, что как монетарная политика, то, что сейчас делается, да, и то, что сейчас производится, оно все идет к этому, и уничтожение среднего класса, бизнеса, все уходят в тень, и все увольняют своих работников. То есть они будут все работать там, где они находятся, но теперь в темную, в черную. Черный нал, черная касса, мы возвращаемся в 90-е годы. Ну, слухайте, в політиці ж і при владі сидять теж, якби далеко не далекі і не дурні люди. Невже вони цього не розуміють? Що потрібно якось ну, ці закони удосконалювати покращувати? Щоб ну не було таких от мінусів? Так, звичайно, це нове для нас. Це створення якоїсь нової системи. Але чи я не думаю, що вони не розуміють, що це треба покращувати? Но, дорогие друзья, мы же всегда смотрели сказку Буратино о стране дураков, там, короче, что-то надо отыскать, найти, мы все находимся в этой сказке про Буратино, да, вот, и там, да, действительно, можно так сказать, что, ну, страна дураков, в общем, ну, слушайте, ну, если чуть-чуть человек, который не, оба, не, об, не, обезображен своими извилинами, да, назначен главным вот этим мародером нашей экономики. Ну, о чем может речь? Ну, поменять уже этого чувака, ну, который просто загрызает нашу экономику. Ну, дорогие друзья, ну сколько же можно уже бороться, сражаться с ним и так далее? Это невозможно. Влада, я дуже надеюсь, что нас До нас прислухаються до наших прогнозів. Он котет рейтинг Зеленському, дорогі друзі. Якщо ви хочете узнать, наскільки рейтинг Зеленський змішається і за всіх яких закручування гатьманцев, деревітьманцево ваш рейтинг повиситься. Також я нагадаю влада, що якщо хтось має тебе бажання поспілкуватися з вами, замовити натальну карту. То завжди контакти, ваші контакти знаходяться в описі відео. Дякую вам ще раз, що виходите з нами на зв'язок, ділитесь прогнозами і прогнозами дійсно влучними, і прогнозами, які здійснюються уже найближчим часом. І е, кажу всім до зустрічі на каналі Ясно Бачу з дитяною гай!